Тампон. Ти сьогодні від'їжджаєш з проєкту вдруге. Скажи, з чим буде асоціюватися в тебе проєкт? З і всі. Якісь особливі моменти були в проєкті? Заповнилася жара. Запавнилася відчуття лібкого тіла від своєї сусіди. Це здорово. Запомнился класс один на троих из одной, из одной чашки. Кефир, который близко к большим городам попадается. Как идешь и мечтаешь о нем. Вишня на каждом углу. Синий язык от шелковец. Такие же руки. Мозоли запомнились очень хорошо. Ливень запомнился, ночевка в заброшенном доме. Ощущение необычность. Здорово бомжевать. Как будто забыла о прошлой жизни и начал все с нуля. И вот кроме дороги больше ничего нет. Поля, поля, поля. Ты что повертаться? Хотелось бы. Слишком мало времени остается. У меня плюс-минус неделя, а там уже у вас и конец посмотрим, как выйдет. Кому что-то передать, привет, побажання, э, Забеспечить кого-то чем-то, какую Да, не, все классно, все, все получается. Несмотря на мелкие какие-то неурядицы, все, все, дружно делается. Конфликтов нету, слава богу. Пусть всех и не будет дальше. Все мирно, все друзья. Очень, очень здорово, что попадаются только хорошие люди за все время не встретил никого, чтобы не у всех было. Очень грустно уезжать. Есть всего одно обстоятельство, которое может меня побудить так резко сорваться. Вот именно оно и случилось. Зачем самоладку? За всем тем, что набил Осколину за 40 дней. Это здорово. И я за этим буду скучать. За каждодневными сборами рюкзака. За ежевечерними поисками места для палатки. За тем, как не хочется набирать воды. Обезьянник. Костер, дым в кофе, навес золота. Вся эта жизнь это сказка. Проект это здорово. Молодцы девчонки. Осознавая сколько вы уже прошли, не поднимается язык сказать, что было тяжело. Мои 700-800 километров, а у вас полторы тысячи. Вы не прогуливали. Вы сильные. А мне хотелось, чтобы больше дождей было. Дождь, по нему тяжело идти. Очень неприятно, когда он идет. Но он запоминается лучше всего. Жара на каждый день, жара это обычно. Пульную бурю никогда не забуду. Она была всего одна. Не помню, как зовут ту женщину. Никогда не забуду те три литра молока. И ночевку возле костела. Александра. А? Александра. Да. Маруся, это открытие, походу. Так, бросить все и пойти с нами. Она всех на троих переплюнула. У нее жизнь сложилась, ее любили. Она была нужна. У нее был свой дом. Так, я вроде здесь. Вот тут я красивый. Чому ми вирішили пройти? У ми нас така звичайно. Чому не наприклад? Тому що в нас мета крок за кроком подивитися Україну поспілкуватися з людьми. Наша головна мета домовитися, як живуть українці. Було дуже багато різних ситуацій, коли ми знаємо свідомо, що не було б тої розмови, якщо б ми їхали на напиняються. Это Свидео. Как конференция. очень конференция. Но в каком-то смысле вы просто неправильно. Больше ты приедешь От, Починайте. Як почув, скільки ходом, да, шалені? Ну добре, трохи приєднаюсь. Що сказати? Привіт. Так ми відпочиваємо після конференції. Дуже гарний настрій, але на жаль, сьогодні останній вечір Івана Франківського. Будемо сумувати, прийти ще. Венчулі виллю еди футич да юавбенчутин інто фільм? <laughs> Translation, please. Translation. Translation, please, for me. <laughs> we, have, we have partners in Dnipropetrovsk, they uh, do that for us. They fix our videos. Yeah. We're just sending it to them periodically when we have a chance, and then they fix it for us. Please, nice. Photoshop what's, uh, what, what is your film that we call? Oh, that will be like a project inside of living that Ukraine. Like, yeah, Ukraine, um, I don't really, that's a project now, so they're not really uh, thinking right now about the name of the project, but I think it's the biggest, yeah, because uh, the name of the blog is like that, but the movie, I don't know, yet. Yeah. we'll see.